Барсик. Барсик. Пойдемте за ним проследуем. Вот он сел. Надо, чтобы он пошел. Вот он идет, он идет. Идем, пойдем. Ложится. Кусает мою ногу. Вторую. Вообще он такой вот у меня барсик. Там никого нет. А тут барсик. А вот я в холодильнике. Я в холодильнике. Вот он наш будущий герой. Выходи давай. Он закрывает. О, какой герой странный у нас нашелся. Вот он. В общем, вот. Барсик. Он дебильный. Раз, два, три, четыре. Оба. Иби. А вот. Ай! Вот такой он. Белка песенки поет, да, орешки все грызет. А орешки не простые, все скорлупки золотые. Орешки непростые, все скорлупки золотые. Отойдите. Орешки все грызет, а орешки непростые, все скорлупки золотые. Да? А вот и я. А я вот в таком наряде, я в таком. Как видите, вот наша улица. Чистая свобода. У нас дом 7. Чистая свобода. Ой. Западный жилой массив. У нас чистая свобода. Вот какие. Вот такой. Вот у нас садик. Вон сколько много домов. Вон там строится дом. Западный жилой массив. Чистая свобода. 7. Вот. Такие дома. Очень красивые. Давайте посмотрим, понаблюдаем. Видели? Вот, короче, вот. Ну, всем пока!